Ездили сегодня на прием к кардиологу, потому что что-то вот у них был какой-то плановый осмотр по врачам в детском саду, и там выяснилось, что типа какие-то у него шумы, что ли, в сердце. Я думаю, господи, ребенку 6 лет. Какие должны быть проблемы? Какие у него шумы могут быть в сердце? Что это вообще? Естественно, я как мама предприняла определенные меры, мне не плевать на своих детей. Вот, и отвезла бегом к врачу ребенка, и вот сегодня, да, она опять посмотрела, она говорит, ну, УЗИ нам назначили, сейчас пойдем на УЗИ, дай бог, что все было нормально, она меня что-то заставила переживать. И я тут думаю, ну, спрошу у кардиолога, я говорю, ну, в чем там основная эта причина? Я говорю, ну, уже ребенок, какие там могут быть шумы туда-сюда? И она мне говорит, а вообще-то это бывает чаще всего у недоношенных детей. И тут я поняла, что во всей вообще нашей причине виновата эта тварь, Армине Газарян, которая вообще абсолютно не... Ну, Газарян она или Казарян, мошенница с ног до головы, конченая. Вообще, как она работает врачом, как она какую-то там лицензию медицинскую получила, кто она, что она. Ну, там, я вообще отдельный отзыв по поводу этой твари оставлю. Она вообще не врач, она мошенница и криминальный элемент, которая, блин, что попало с нами сотворила. Она чуть просто не убила моего ребенка. И это вообще... Ну, это отдельная тема разговора. Господи, сколько мы с ней намучились. Как вот такие вот ублюдки могут работать в медицине? Просто она абсолютно не врач. И еще вот эта вот гадина давала клятву Гиппократа, да? Серьезно? Такие люди вообще не должны работать в медицине. Таких увольнять надо и сажать. Вот, просто как бы это, столько вот она рассказала по поводу всего этого, там она говорит, это в основном бывает тогда, когда как бы не дают дородиться детям до конца в утробе матери. И тут как бы меня вот как бы все внутри вот так вот перевернуло, и я поняла, сколько вот гадостей нам сделала эта Армине Газарян. Ой, ребята, это отдельная тема, я просто это... Сейчас самое главное, чтобы вот все у него было хорошо. Естественно, я сегодня как мама распереживалась вся. Думаю, да что это такое вообще? Как такое вообще может быть, да? Что такое вот? Почему у детей должно быть такое? Это же ребятишки, это дети, они наоборот, что, они молодые, они должны быть здоровыми. По крайней мере, ну вот все, что в моих силах, я сделаю все, чтобы мой ребенок был здоров. Зачем? Какой маме хочется, чтобы с ребенком что-то было плохо? Ну, если, конечно, это адекватная мама, хорошая, адекватная, нормальная мать. Ну, мамы бывают разные, это тоже отдельная тема. Вот сам факт того, что, да, а потом я все время вспоминаю слова Костерина. Костерин говорит о том, что я плохая мама. То есть, если я такой бы плохой мамой была, мне что, было бы, мне было бы плевать на своего ребенка, шумы в сердце и шумы в сердце, я бы плюну. А я на каждый вот какие-то его, что-то происходит, я тут же реагирую как мама, и мне не плевать. Поэтому, Костерин, подумай над своими словами, когда ты что-то говоришь против меня. Вот, тоже мне отец называется. Если бы ты таким отцом нормальным был, знаешь, я бы тебе сказала, ты бы пошел против Газарина и услышал бы нас, и защитил бы и своего сына, и свою женщину. А ты вообще не отец и никто. Ну, даже говорить об этом не хочу. Просто ничтожество.